Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, up, Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. That's before up. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking back. Всем привет, с вами Лиза с канала 35. В этом видео я бы вам хотела показать свою косметику. А, <coughs> Вообще у меня есть этот сундучок, в нем есть вся моя косметика, тут три полочки. Я со всех убрала, оставила только одну первую полочку. А, на остальных у меня уже почти <coughs> нету, а только духи. Давайте теперь Во-первых, у меня... Сейчас скажу, что есть. Ну, вот это понятно. У всех косметики будет кисточка. А. Идут шикарные тени сиреневые с белым. Просто а, шестилетки в них пользовалась. И такие тени розовые. Румяна темно-розовая и румяна светло-розовая. А следующее... Сейчас. Следующее идет это карандаш. Сейчас скажу, он очень красивый такой. Мне очень нравится, только его надо подстричь. Видите, он уже такой некрасивый. Следующее, это идут мои помады. Это персиковая помада. Это такая темно-розовая помада. Это просто блестки. Это просто ты наносишь, к примеру, такую помаду и блестки. Если ты хочешь блестки вот так это вот идет моя первая полочка. Кстати, тут зеркало. Вот. вот. в нем есть зеркало. Привет! Вот зеркало есть. Сейчас убираем. На второй полке есть... Я вообще не буду рассказывать, что там есть. Я буду показывать, что есть из косметики а, сейчас из косметики на второй полке только духи маленькая фея а, я вам не буду они О, как лесные ягоды пахнут ними еще были наклейки <клевый> это закончим идет дальше идет дальше такая моя косметичка кстати, а, на вот этой полке второй, да, где там духи лежали, там еще много чего лежит. Но это косметика, которая там, некоторые лежали на второй полке. Знаете, там у меня все набито просто тупо. Там лежал вот такой красивый красный лак с блестками. Ну, неправильно, просто не люблю английский. Хотя мне пятерка в Такой очень красивый лак. Да. Накрашусь ли я или нет, наверное, завтра, в пятницу. Шелк вот такой. Еще там лак. А, такой розовенький. Тепло-розовый я его называю, потому что тут есть блестки, конечно, еще. Ну, очень красивый лак. А, и следующий а мой последний лак, который там был, это желтый лак. Просто вот эту штучку оторвалась она. Вот это желтый такой. Я им никогда не пользовалась. Такой блестящий. Сейчас там был зам... э, замечательный вот такой крем э, с блестками, только он уже под... уже заканчивается. Я буду покупать новую косметику, и у меня будут косметики пополняться. Вот. Следующая, это который я сейчас буду показывать, которые не были в этом сундучке. Это такой лак персиковый. мне родители его подарили на новый год. Вот такой персиковый. Очень красивый. А, просто замечательный. Я им крашусь, но этот лак мне его передал Дедушка Мороз из той же коллекции. А, розовый. Вот такой светло-розовый. Вот он. Очень даже красивый. Они из одной и той же коллекции. Вот фирма на же. вот просто разные цвета, но мне эти, эта фирма очень сильно нравится, она, скажем, такая очень прикольная мне нравится. Следующая идет И все. из этой же фирмы идет такой, это такой, скажем, такой белый идет такой лак, ну он не белый сейчас скажу какой, но он не белый такой, какой-то такой, ну его как-то на ногти будет не видно там чуть-чуть будет видно вот у меня идет из одной и той же серии и из этой же серии идет мой лак вот такой это не один и тот же это совсем разные это такой вот одинаковый только этот чуть-чуть такой э, вот это темнее вот этого короче скажем так вот у меня из этой коллекции все закончились, с этой фирмы. Вот, две и три, четыре. Вот такие у меня из этой фирмы. Следующая идет губная помада, она у меня хранится уже с восьми лет, уже один год. Просто я ей не крашусь, я такие уже не покупаю, мне они а, не нравятся, они, мне кажется, портят только губы. Это принцесса помада такая. Вообще мне нравится, как только пахнет. Mm. Ой, я безума от этого. Ну, так я не крашусь. Вот этой помадой не вообще. Пока выделили одну такую помаду. А тут звезда короночка. Следующая апас. Пост... Еще один лак идет из этой же фирмы. Mm. Так, только не написано из этой же фирмы идет, прям нет, это не один и а тот же, видите, смотрите, это совсем разные цвета, это такой такой какой-то такой, а вот это такой какой-то, ну вот такие они что-то все идут такие светлые, вам не кажется? Да такие вот светленькие, но они у меня такие, мне они очень нравятся вообще, вот ну вот такие, вот этот лак я не помню а, мне, кажется, я его на свои деньги купила. Не помню точно. Вот, не помню точно. А, да, вот такой лак. Вот он. Очень красивый такой. А, из той же фирмы. Вот. А вот. Из той же фирмы. Я вас поставлю нормально. Вот у меня их раз, два, три, четыре, пять из такой фирмы. А, вот из такой фирмы у меня пять их. Ну, это просто очень красивые лаки. Ладно, лаков не будем. Следующая у меня идет. А, остальное там идут и кисточки. А нет, есть одно. Одно есть. Вот такой лак. Тут вот совсем мало. Колорама. Колорама. Из той же фирмы. Ну, они просто тоже Колорама. Вот. Смотрите, вот Колорама тоже. Вот здесь Колорама. И тут тоже самое. Вот. Только здесь, смотрите, он такой лак. В общем, мне мама его дала, просто ну, она не хочет, вот, вот смотрите, вот они как-то с таким одинаково. Вам это не кажется? Вот. Они как-то одинаковые с ним. Видите, что просто там... Кот проходил. Это дебилизм. Он бросился маленькая. Так. Что идет еще из той косметички? Так. Там идет только кисточка. Вот а остальное. Там идут украшения старые. А украшения будем в следующем видео идет дальше вот такая косметичка мне ее мама отдала Там, ну вообще я у нее попросила потому что она была очень красивая я на месте отнаряд тут идет такое зеркальце такое очень красивое зеркало я его открываю так а нет наоборот. вот это идет круглое это идет квадратное вот. Это просто вот э, в круглом лицо ты больше видишь, а в квадратном оно тебе дальше, я скажу так. Чтобы ты спутчай. Идет тушь. А вот крем, вот, такой же, из той, вот, из той же, Идет такой лак. Очень красивый. Я хочу побыстрее, просто идет идет помада. Она у меня почти закончилась. Идет такая, такой лак, я новый он уже почти новый. Я его купила в том месяце, еще не понял. И идет такие тени белые. такие тени с принцессой идут сиреневые тени и идет туалетная водичка это было все с вами была лиза с канала ключ 35 пока